собственно, нахожусь в горах Мадео, на самой верхней точке, в которую довозит фуникулер. Вот такой здесь красивый вид. Очень интересно. Много народу, есть иностранцы. Вон туда вдаль еще, вот вы видите, в гору народ идет. Там есть скамеечки для отдыха. Ну, довольно-таки неплохо благоустроено. Везде кафешки. Воздух такой свежий. Здесь же снег рядом. Ну, просто прекрасно. Я балдею. Ребята, я вам рекомендую посетить это место. Не пожалеете.